Наш мир стремительно меняется. Цифровая эпоха стирает все границы и расстояния. Сегодня мы легко можем общаться со всеми и можем найти друзей во всех уголках планеты. Для всех, и особенно для детей, открываются неограниченные возможности развития. Общение, обмен идеями, совместные проекты и интеллектуальной самореализации наших детей создадут бесценные знания, опыт и навыки, необходимые для благополучия и прогресса общества и страны. Идея проведения международных интеллектуальных игр возникла в июле 2016 года. В это время Якутск принимал участников международных спортивных игр «Дети Азии». Новость о международных интеллектуальных играх была объявлена на торжественном закрытии спортивных игр. Авторитетная международная комиссия, в которую вошли известные ученые и просветители из 10 стран, разработала концепцию игр. Комиссия предложила сделать миссией игр международное сотрудничество для развития науки в школьных сообществах Якутии и Российской Федерации. Игры представляют собой постоянно действующую коммуникационную и образовательную площадку для детей, интересующихся наукой. Первые в мире международные интеллектуальные игры прошли под лозунгом «Давайте вместе заниматься наукой и заводить новых друзей». Организаторами игр выступили правительство Республики Саха-Якутия, Министерство образования и науки Республики Саха-Якутия, Малая академия наук Республики Саха-Якутия, Дирекция международных спортивных игр «Дети Азии» и Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Амосова. При поддержке Министерства просвещения Российской Федерации, Российской академии наук под патронатом ЮНЕСКО, Агентство стратегических инициатив и при участии регионального отделения международного движения содействия научно-техническому досугу молодежи «Милсет Восток». Генеральным спонсором международных интеллектуальных игр выступила компания «Майтона». Прошли 12 конкурсных, неконкурсных и сопутствующих мероприятий. Всего в играх приняло участие более 3000 человек, представители более чем из 40 стран и 11 регионов Российской Федерации. Всего на международных интеллектуальных играх была представлена 181 образовательная организация, из них 40 зарубежных, 28 из регионов Российской Федерации и 113 из Республики Саха-Якутия. Основных руководителей команд 122, из них 38 иностранных, 28 из регионов Российской Федерации и 66 из Республики Саха-Якутия. Экспертов всего 152, из них 30 иностранных, 37 из регионов Российской Федерации и 85 из Республики Саха-Якутия. Тьюторов всего 37, из них 10 из зарубежных стран, 9 из регионов Российской Федерации и 18 из Республики Саха-Якутия. К работе игр было привлечено 250 волонтеров, которые не только сопровождали делегации участников, но и помогали на объектах соревнований, общепита, культурно-массовых мероприятиях и торжественных церемоний открытия и закрытия игр. Базой проведения международных интеллектуальных игр стал кампус Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. В зданиях учебных корпусов расположились соревновательные площадки. Участники проживали в общежитиях университета, где во время игр были организованы дополнительные точки питания. Основные соревнования международных интеллектуальных игр проводились по 5 направлениям. Международная олимпиада школьников Туймада по физике, математике, химии и информатике стала самым массовым направлением на играх. Олимпиада проводится в 2 тура. Участники разделились на старшую и младшую лиги. Команды состояли из 7 школьников. Победители определялись по предметам в каждой лиге. Помимо этого, выявлялись абсолютные победители. На Олимпиаде участникам нужно было не только правильно решить все задания, но и за максимально короткое время. Именно это стало дополнительным условием при выявлении победителей. Международная школьная научная конференция-конкурс. Здесь участники из России и других стран мира
представили результаты своих исследовательских проектов и инженерные разработки. Представленные работы направлены на улучшение качества жизни человека. Одна из зрелищных площадок стало соревнование по робототехнике «Игры роботов». На протяжении 3 дней участники разрабатывали модели робота, конструировали и программировали, выполняли соревновательные задания по 3 категориям: кольцевые гонки, грузовой порт, сортировка и доставка груза и борьба сумо. Соревнования по командной разработке программных приложений IT Hackathon представляли процесс ускоренной разработки проектов, где участники сообща работали над решением проблем, создавая прототипы. Участники разработали проекты программ мобильных приложений, сайтов на заданные темы по 17 глобальным вызовам человечества. Соревнования по 3D-моделированию состояли из 2 этапов – художественное и техническое. В первый день командам были выданы общие технические задания. На втором этапе участники разрабатывали логотипы международных интеллектуальных игр. Параллельно с соревнованиями проходила неконкурсная и сопутствующая программа для педагогов и специалистов, работающих с детьми в области науки и образования. Экспо Science Восток 2018. Международная выставка детских и молодежных исследовательских работ в формате открытой интерактивной стендовой презентации проектов, где участники представили свои работы посетителям. Международная школьная конференция Global Conference имела задачу обсудить будущее мира в 2035 году и выяснить, как будет влиять на развитие человечества искусственный интеллект. Конференция состояла из выступлений и дебатов. Международная исследовательская школа по STEM-проектам была проведена в формате научного лагеря. Старшеклассники из разных стран мира в течение 10 дней проводили экспресс-исследования в области естественных и гуманитарных наук при поддержке молодых российских и зарубежных ученых. Симпозиум по проблемам развития одаренности детей и юношества в образовании «Научное образование» стал образовательной площадкой для обмена идеями, где прошли демонстрации практических достижений педагогической науки. Дипломаты будущего. Деловая игра, моделирующая заседание Исполнительного совета специализированного учреждения Организации Объединенных Наций по вопросам образования, науки и культуры. Ежедневно для участников и гостей международных интеллектуальных игр проводились вечерние тематические программы досуга. В непринужденной обстановке участники могли пообщаться со своими сверстниками и весело провести время. Помимо этого, была представлена обширная культурная программа. Гости игр познакомились с культурой и историей народа Саха, посетили музеи, выставки, окунулись в зимнюю сказку царства вечной мерзлоты и воочию увидели достояние Якутии – Ленские столбы. Помимо федеральных и республиканских средств массовой информации, освещением игр занимались юные корреспонденты мультимедийной школы МИИ. Более 40 юнкоров, в том числе представителей Швеции и Объединенных Арабских Эмиратов, ежедневно выпускали тематическую газету, телевизионные выпуски дневников и продвигали информацию в социальных сетях, рассказывая в подробностях о ходе игр. Победители по всем направлениям конкурсной и неконкурсной программы были награждены медалями и ценными призами. На медалях победителей изображен рисунок в виде птицы с широко расправленными крыльями, олицетворяющий начало новых путешествий, полных надежд и желания познать окружающий мир. Наивысшей наградой стало признание лучшего проекта международных интеллектуальных игр и вручение приза генерального спонсора игр от компании Майтона в виде гранта на $5000. Его удостоился ученик физико-математической Назарбаев интеллектуальной школы Нурдаулет Таумиргенов. Нурдаулет получил высшую награду за разработку уникального проекта по синтезированию устной речи из жестового языка при помощи своего изобретения – перчатки под названием Glove Speaker. Ожидал ли ты, что получишь такую значимую сумму в качестве приза? Не ожидал, потому что я пришел сюда не для приза, а для коммуникации, для друзей, для общения. На что ты хочешь потратить эту сумму? На реализацию проекта и на покупку более хорошего производительного оборудования.
Большой научный кубок международных интеллектуальных игр выиграла команда из старшей школы математики и науки при Национальном университете Сингапура. I think we performed quite well, so it wasn't that unexpected, but we're very glad that we won the award. But did you expect that you will become the winners? No. Развитие нашего общества, уровень качества жизни во многом зависит от подрастающего поколения. Именно в школьном возрасте у ребенка полностью формируется интеллект и творческое мышление. И общение с людьми из разных культур, мировоззрений и убеждений играет в этом важную роль. Вне всякого сомнения, участники Международных интеллектуальных игр 2018 – будущая интеллектуальная элита планеты и нашей России. И кто знает, может, именно они пополнят ряды известных мировых ученых и совершат многие научные открытия, предстоящие перед нашим человечеством. When the sun begins and day, it's a chance for you to dare. When we hold each other's hands, we share the sparks of love and care. And the sparks take to the sky. Round the world they take the roads, over seas and mountains high, towards the land of permafrost.